Коли у медичній частині боєць отримує бодай, мінімальну аптечку, в нього банально не вистачає часу, аби розібратись, як з нею поводитись. А отримавши поранення під час бою, діяти треба миттєво та зі знанням справи. Тож за інструктажем ми звернулись до фахівця. Наша аптечка імпровізована, состоїть із трьох основних предметів. Це жгут, кровоостанавливаючий, пакет індивідуальний перев'язочний, великий і обезболювачного средства. Це в даному варіанті налбуфін. Одна ампула, которая содержит 1 мл. При кровотечении нужно обязательно наложить жгут. Ну, в частности, условно раненые у нас, ранены в конечность, в руку, в предплечье. И мы на это предплечье круговыми движениями быстренько стараемся, возможно, быстрее наложить жгут с хорошей, очень хорошей натяжкой артериальная кровотечная, сама артерия, она находится внизу под веной. И нам нужно хорошо-хорошо закрепить жгут. Здесь для этого предусмотрены как пуговички, вот эти вот клавишки. На любую из них нам важно зацепить вот это вот отверстие этой самой пуговичкой. Жгут предназначен для остановки кровотечений и артериальных, и венозных на конечностях руки, ноги. Если мы остановили кровотечение на конечности с помощью жута, подложил обязательно любую, что под руку попадется, записку с временем. Это у нас принципиально. Что касается пакетов индивидуального перевязочного большого, им можно обрабатывать любую раневую поверхность. И грудную клетку, и брюшную полость, и конечность. Он состоит из, собственно, оболочки, которая также может быть использована для при ранениях в грудную клетку. В флевральную полость попадает воздух или кровотечение, мы просто-напросто закрываем. Она водонепроницаемая. Пакет большой перевязочный состоит из бинта очень сравнительно быстро и легко открывается, Тут не нужно ни о чем задумываться, состоит из ватномарливой большой подушечки. Она ну, достаточно много может занять место, как на животе, как на груди, так и на любой конечности. Состоит пакет из ватно подушечки большой, она закрывает ну, достаточно большую поверхность, до 10 на 15 сантиметров. И поэтому мы можем уложить его на живот, забинтовать на грудную клетку, на голову, на любую поверхность лицевую, ну и на конечности. При ранениях очень часто больной страдает раненый от болевого шока. Для этого применяется обезболивающее средство. Состоит из поршня с лекарством и иголочки. Выкладываем, стараемся на ровненькую поверхность, чтобы ничего не перепутать. И открываем как иголочку, также и шприц мы освобождаем от футлярчиков. Они прекрасно соединяются друг с другом. Получился обычный шприц, одноразовый стериль, стерильный шприц. На поле боя нам не принципиально, куда уколоть человека. Укололи просто в переднюю поверхность бедра, если она не раненая, понятное дело. Укололи в предплечье, укололи в плечо. Ну, то есть в какую-то поверхность, которая имеет мышечную ткань. Боль у каждого своя. Поэтому время, на которое действие лекарства для конкретного человека указать невозможно. Для некоторых это хватает и 15 минут, для других до 2 часов. Допустимо, при болевых шоках до 5-6-7 ампул. Больной может погибнуть при полностью остановленном кровотечении. При полностью обработанных ранах он от болевого шока может погибнуть.